Коротко о событиях. Кожный заболел. Ну, мы с мамой быстро его на ноги поставим. Закажем пиццу, заварим чая. Дорогу щенкам медбрат идет на помощь. Варим чай. Берем имбирь, лимон. Имбирь явно как-то странно пахнет, его бы для начала помыть. Нарезаем все на мелкие кусочки. Ставим чайник. Пока чайник закипает, скидываем все в одну тару, заливаем это медом и какими-нибудь сухими специями. В моем случае это сушеная груша, сушеные корки апельсина и облепиха. Добавляем зеленого чая, заливаем кипятком и ждем, пока заварится. И там явно уже долбится в дверь курьер, поэтому я пойду его встречу и начну есть. Приятного аппетита и не болейте.